на самом деле. А надо... А любовь идет через прощение, а любовь идет через объятия, а любовь идет через отражение в глазах. Следующую песню я однажды исполнила для фильма «Голоса большой страны». И когда мне предложили эту песню, я сказала: нет, я не хочу, какой кошмар. А потом мне сказали, что эту аранжировку делает совершенно великий человек Вячеслав Сержанов. У нас мало кто знает, кто такой великий Вячеслав Сержанов. Но вы знаете, оркестровку мы записывали в Лондоне. И для меня, с лондонским филармоническим, и для меня было счастьем, когда дирижер лондонского открыл партитуру и, увидев Сержанова, говорит: «О, Слава!» Гордость была невероятная. Человек, написавший аранжировки ко многим вообще произведениям для фильмов и прочее. Вячеслав Сержанов, запомните, пожалуйста, потому что это наши герои. И он это к чему? Он изменил абсолютно песню. Он проявил в своей аранжировке наконец-то смысл слов. Все. Я в глаза твои, как в зеркало, смотрю, отражение терять свое боюсь. Не хочу, чтоб ты лишь гостем был в сумраке ночей и судьбе моей. Я люблю тебя, как любит жизнь раз. Словно солнце в мире не было до нас. От забот и мелких ссор ты меня увел, и ключи от счастья для меня нашел, для меня. Любовь, похожая на сон, сердец хрустальный перезвон, твоя волшебная, люблю я тихим басом повторю. Любовь, похожая на счастливым сделала мой дом, вопреки законам сна. Пускай не кончится она. Одиночество и грусть. Ты сказал, что в них я больше не вернусь. Так бывает только в сладком сне, но любовь у нас наяву сейчас. И в глазах твоих себя не потерять. На разлуке нам любовь
Пускай не кончится ваша любовь. Пускай. Пускай любовь. Пускай ни в ком, ни в одном из этих сердец никогда не засыпает.